Это книга о простых людях. Это книга не о генералах, не о командующих. О них много написано. Это книга о простых пацанах, которые пошли защищать свою родину. Книгу он написал о освобождении Чудников, так как он видел ее своими глазами. Так как ее видел солдат. Первые, что Центральный фронт освободил на нашей Черниговской земле этот первый крупный населенный пункт и крупный железнодорожный узел – это город Бахмач. Ну, наверное, местные знаете Бахмач. Вторым населенным пунктом был освобожден город Нежин. И бои начались непосредственно по освобождению Черниговской области, по освобождению города Чернигова. Слезы радости, потому что люди радовались, что они лягут спать и не будут бояться, что придут полицаи или немцы, там уведут, расстреляют и так далее. И были слезы печали горя, потому что ни в одной семье Чернигове не было, чтобы кто-то не был немцами или угнан в Германии, или не был немцами уничтожен.